в фильме о белом пустыне, тундры. Вот. Надо сказать, что Александр у нас очень так родной человек, хорошо музею, и поэтому сейчас хочу предоставить слово директору нашего музея, народному музею Николаю. Пожалуйста. Мне приятно сегодня представлять это, потому что я вот этого заседателя, этого режиссера, этого Александра Николаевича, он из творческой семьи, он внук нашего известного писателя. Я его помню. Конечно, никогда не думал, что он вообще имеет очень богатый опыт по режиссуре наших очень известных фильмов. Он во многих фильмах принимал участие, особенно в самом первом поведении Чингисхана и фильм Дахар. И во многих фильмах он принимал участие. Поэтому вот этот его закономерный путь простой. А то, что касается этого, Белый ангел, я это смотрел в сентябре, где-то 14 сентября, день кино. Это для русского круга лиц этот фильм был продемонстрирован. Мне фильм очень нравится. Тем более, что сенатором идеи фильма был мой друг Алексей Борисович. Он мне каждый рассказывал, он как посвящен этой теме. И я думаю, что фильм получил очень такой удивительный идеи. И мне понравилось его воплощение. Я думаю, что этот фильм будет иметь большой успех. Поэтому я всех вас поздравляю этим фильмом. Спасибо, Алексей. Да, сейчас, и мы просто говорили Николаю Алексеевичу, я тоже хочу сказать, что Александр Никитин был именно вторым режиссером с участием, можно сказать, создателем таких крупных проектов, как «Тайна Чингисхана» по Елене Чингисхана, да, и «Дархан» по роману Василия Далана. Василия Яковлева Далана, да, поэтому надо сказать, что очень глубокий багаж. И сейчас мы посмотрим нового фильма, и потом уже наконец-то. Пока. Второй, да? Да, второй. Вот, Да, там в фильме идет речь о 1937 год, включает поселок Железда, Оленевского русло, начинается трагическое.
варианты замечательные. Даже лучше. Я так решила. Потому что я вот тоже прочитала вот Василия Егоровича. Пьеса, называется «Да, перед глазами». Так скажем, крайне тяжело, поэтому у нас состоялось несколько экспедиций, порядка 6, по-моему, больших экспедиций, с огромной съемочной группой мы ездили в самые крайние, так скажем, точки полуса, были во всех, так скажем, стадах, да? И буквально жили с ними, с огневодами, и снимали. Так как трудно, у нас главной, как вы увидели в ролике, главную героиню сыграла Анастасия Короленко. Анастасия Короленко, когда мы начинали фильм, это было 3 года назад, она была студенткой Арктического государственного университета, актрисой, да, она была, в то время еще училась, и поэтому, так как очень сложно выбираться до Оленевского улуса, у нас профессиональные актеры в этом фильме только одна наша главная героиня. Все остальные роли, второстепенные, так скажем, роли сыграли сами жители Оленевского. Да, оленеводы, простые жители Оленевского. Поэтому такой фильм, на мой взгляд, тоже получился очень интересный. Он у меня впервые у меня такая возможность появилась именно работать долго, вводить материал, и с этим материалом я до сих пор, если честно, я до сих пор с ним над музыкой. Несколько раз показ в Оленевском. Очень хорошо видели, так сказать, самих себя, Да? односельчан. Вот так, конечно, этот фильм 3 года. Такой интересный. Когда мы приступали к съемке, Я написать. этот фильм это тоже про врачей. Фильм основан перепись не большой серии. Команда Google Состоялась и после спектакля у Василия Егоровича возникла вообще идея экранизировать этот спектакль, экранизировать рассказ
И началась уже работа по поиску режиссера, по поиску команды. И до этого я только начал общаться и познакомился с Василием Егоровичем на проекте Тыгын Дархан, вот на проекте Никиты Аржикова. И когда поступило предложение от Василия Егоровича именно к съемкам что-то фильма, если честно, я когда первый раз сразу отказался, потому что эта тема была для меня какая-то очень тяжелая, во-первых. Во-вторых, я в то время еще был занят на проекте Тыгын Дархана, параллельно снимать фильм как-то мне трудно представлялось, как это все можно реализовать. Но по ходу действия, переговорив и, так скажем, тесно познакомившись с Василием Егоровичем, мы, конечно, приступили к съемкам этого фильма. Фильм основан на реальных событиях. Как вообще эта тема пришла к Василию Егоровичу? Буквально 5 лет назад или 7 лет назад при сносе здания маленькой амбулатории в селе Желенда, в Вареневском лесе, где жила наша героиня Капиталина Облезова, по-настоящему ее так зовут. Когда вот разбирали ее дом, да, который уже, ну, как сказать, составившийся, да. Когда разбирали полы, они нашли под половицами письма вот этой молодой девочки. Кучу писем, которые были написаны ею и не дошли до адресата. Она писала своим родителям, но в 1937 году, она прилетела из Ленинграда. Всю семью ее репрессировали, мать, отца, дедушку в Ленинграде. Она сама потомственная врач, династия врачей, да, дедушка, прадедушка все были врачами. Она была аристократка, прадедушка был придворным врачом. Но в 1937 году всю семью ее репрессировали, осталась только мать, и как-то хотела, наверное, спасти свою дочь, да, и она отправляет по своим связям, отправляет маленькую дочь по направлению, там, по своим связям работать на север врачом. Отправляют ее сперва в Иркутск, и по распределению она попадает в Оленев, в поселок Желенда, туда, где только собирается, только образуется, так скажем, поселок. Там нету никаких настроений, ни домов. Даже местные, так скажем, аборигены, янки, они никогда даже глаза не видели славянское лицо, русское. Поэтому 19-летняя девочка, представьте себе, она попадает в такие условия, аристократка, и начинает свою деятельность. И в фильме мы показали вот именно характер тех людей того времени, когда она, вот, девочка 19-летняя, приступает к работе, начинает работать, и в это время начинается не заболевание, а грядет война, Великая Отечественная война. И тут уже начинают внутри Советского Союза разные волнения, меняются воздушные трассы. И воздушная трасса, вот, которая пролетала через ее поселок Желенда, она ее закрывают, и она остается абсолютно одна, без связи. И поэтому она писала письма своим родителям в надежде, что скоро прилетит самолет. Она их копила, как я подозреваю, копила эти письма, чтобы все-таки они дошли до адресата. Но в это время наступает эпидемия брюшного тифа. Когда вот девочка
19-летняя девочка остается один на один с этой страшной бедой, так скажем, да, когда все окружение, близкие люди, эвенты начинают вымирать просто пачками, и она, бедная, старается бороться с этой болезнью. У нее была вакцина, в произведении Василия Егоровича написано таблетки, были таблетки, но их было мало. Она сперва раздает, начинает лечить, но так как нет связи, нет воздушной трассы, нет самолета, никакой поддержки из центра нету, таблетки быстро кончаются, и у нее остается одна единственная таблетка, вакцина. Она по правилам врача эту таблетку она должна была принять себе сама, чтобы остаться живой и бороться дальше с этой болезнью. Но она до последнего эту таблетку не принимает. Она носит с собой, чтобы, если что, если она заразится, она, чтобы принять ее. Но в конце эту таблетку она отдает маленькой олимпийской девочке, чтобы продолжить его. Этот фильм повествует о самопожертвовании. Да? Она жертвует свою жизнь и отдает маленькой девочке. Я вот в Альмуке несколько раз, мы были, да, в Альмуке, я встречал внуков, я встречал сына девочки, которая спасла Екатерина Абрезова. Я очень хорошо вспоминаю. Я встречался, когда, перед тем, как приступить к съемкам фильма, у нас такая была большая работа по подготовке, с ознакомлением материала. Я много ездил по местам, где жила и работала эта девочка. Я встречался со старожилами Желенды, старожилами Алюмёкского вуса, там те люди, которые реально застали видели ее воочию. Вот так. И фильм, если честно, снимался так очень тяжело. Для меня было очень тяжело переживать и работать с этой темой. Потому что как-то, когда мы снимали в Алюмёкском вусе, я чувствовал вот это ее присутствие. Просто постоянно мне Оленек, там такая земля, она очень такая энергетически заряженная, она это чувствуется. Тяжелая, такая плотный воздух. И такое чувство, как будто рядом всегда кто-то присутствует. Это очень заряженная, очень такая интересная земля. Я почему-то во время съемок у меня возникло такое чувство, как будто рядом со мной всегда эти люди, которые там, так скажем, там жили, да, которые там жили, которые пережили те страдания, и те трудные времена, даже чувствовалось иногда то, что и сама Капитолина, ее присутствие. Поэтому в процессе работы, в процессе съемок, в процессе рождения этого фильма у меня уже возникла такая цели уже у меня, как у режиссера, начали меняться. Меня не только именно, я не хотел сделать какое-то зрелищное кино, чтобы заработать денег или чтобы там заработать какую-то славу. А у меня уже задачи какие-то поменялись. У меня первостепенная задача была это снять фильм и освободить вот эту душу, вот эту маленькую девочку. У меня вот такое чувство возникло, то что вот если я победил, и вот фильм, рассказ, Василий Егорович тоже назвал
Вот этот рассказ, Пьесу. пьесу, да, «Победить или умереть». Вот это очень тоже такое знаковое, и оно тоже много значит, потому что во время этого фильма вот это название, оно всегда преследовало ее. Да, всегда вот, оно будет «Победить или умереть». И правда, что вот у меня была уже первостепенная задача стала именно снять, показать этот фильм именно в Оленевском Русе людям, оленевскому населению, чтобы узнали вот о судьбе этой девушки, о трагической судьбе этой девушки, и чтобы своими слезами отпустили ее. И поэтому этот фильм для меня, он такой и самый трудный, так скажем, и самый, ну, в моей Фильмографию да, такой, ну, знаковый, наверное. Тот, который фильм, который тоже меня воспитал. Да, как режиссер, у меня совсем и взгляды поменялись, у меня уже мировосприятие во время вот этого работы над этим фильмом, у меня совсем какие-то, я вот начал чувствовать какие-то вот эти тонкие миры, так скажем, уже начал видеть знаки, и у меня как-то уже поменялось, поменялся вот это, да, нет, вот это понятие вот это своей профессии режиссера. Что такое, кто такой режиссер? Режиссер. И у меня вот такие вот. Да, очень интересно. И еще, может быть, расскажешь, да, что вот с Оленевского вуза же была инициатива вот главы, которая, вот, к сожалению, сейчас не будет. Да, вот фильм «Белый ангел Тундры» по пьесе Василия Юрьевича Васильева «Хрустала победитель умереть». Мы начинали втроем. На истоках стояли это, во-первых, это глава Оленевского вуза Александр Степанович Иванов. Он, увидев пьесу Василия Егоровича в Мирном, идея по экранизации этого фильма пришла к Александру Степановичу, именно к нему пришла. И потом третьим подключился я, как режиссер. И вот я уже как-то вспоминаю эти теплые моменты, когда мы все втроем сидели в кабинете у Александра Степановича в Рынке, попивая кофе, и уже придумывали сцены, даже кадры. Александр Степанович Иванов, глава ОНК, он такой тоже очень творческий человек. Впервые познакомившись, я тоже был очень удивлен, так скажем, да, когда вот именно глава, который занимается не только, вот там были огромные вот эти планы по развитию Оленевского вуза, потому что сейчас у них на их территории добывается очень много полезных ископаемых. Там сейчас очень много больших российских, скажем, мировых корпораций, которые добывают разные минералы, там, от ниобия до алмазов. И вот с Александром Степановичем по его подаче, с финансирования Оленевского вуза мы приступили к реализации этого проекта, к реализации фильма, к съемкам. И на протяжении 3 лет я очень с теплотой и радостью вспоминаю эти моменты, когда мы придумывали вот эти творческие вечера с Василием Егоровичем, с Александром Степановичем. Потому что практически это не только мои кадры, не только мои, так скажем, фантазии, это коллективный труд. Я был реализатором. Прекрасно. У нас уже в чате, в Зуме уже 75 человек. Это у нас и медколледж. Я тоже думаю, может, с медколледжа вы задали вопросы. Посмотрите, Авгейский вуз подсоединился,
Негина Горбаловский подсоединился. И медколледж, вот я тоже просила их подсоединить, они там у нас сидят все. Так, вопрос, просто написали, что плохо слышно, но вот там девочки что-то делали, чтобы было лучше слышно. Вопросы пока по чату не задали. Задали, когда фильм выйдет на Вот сейчас экран. когда задали, я написала, да. Ага, здравствуйте, пожалуйста, выключите микрофоны, попросили, да? И когда фильм выйдет на экраны кинотеатра? Так, как сказал Николай Алексеевич Ледунов, вот уже у нас закрытый показ состоялся 14 сентября. Я показал узкому кругу людей. Ну, ты говорил, что Министерство культуры хотели связать этот фильм с закрытием года здоровья, да? Республики? Да, мы сейчас работаем тесно с Министерством культуры, и к закрытию года здоровья тоже будет показан фильм, будет большой показ, и после этого мы уже приступим к большому прокату по кинотеатрам. Я так думаю, это будет либо в декабре, либо в январе следующего года. Ну, хорошо, прекрасно. Так что у нас слушают очень много из многих вузов республики, поэтому я думаю, что по фильму, именно по фильму «Белый ангел тундры» мы очень хорошо. Да, оформляем. Это медиа. Вот, поэтому плохо то, что я не даю. Так, значит, Николай Егорович или Николай Егорович, пожалуйста, не скажите. Александр, а эта идея немного бац. Белый ангел. Да, в принципе, называется по-другому. И ну, это тоже... Как назвал сам Василий Григорьевич? Белый ангел тундры. Это прям перед его входом. Мы долго думали, на протяжении съемок фильма мы несколько раз меняли название. Сперва это был белый победитель умереть, но потом для кино это мы пришли к выводу, что надо чуть-чуть покороче, назвали «Белый ангел», потом Василий Егорович перед смертью назвал «Белый ангел». Хорошее название, да? Сразу как-то прямо хочется посмотреть этот фильм, познакомиться. Скажите, пожалуйста, Николай Егорович. Сараем Бочи, Черепанам Рамон, Историю он говорит, что он просто вы реально братья надо. Ну, я что он
Zoom'una. Olin. Kisi telefonu bir. Arayarın ki ha. Почти последняя, наверное, пьеса, да? Когда вы учитесь. Почти последняя пьеса. Да, тихо совсем.
Вот им имеют сюда основная Можно, все вот жалуются, звуки отключите, звук плохой видно. Да, сейчас 70 с лишним человек сидит уже. Нет, у всех сюда микрофонов. основные балай görüştü üstte çıkastı kalkası kutta. Daha şurayı kendi kadar bir zaman nar yürüten beyde ama bıraktı orada da yürüten takayan beyden hıcı kendilerin tefsirinde bakan uyarıcıları kadar arkası kutta hemen dalamını hıcı katak böyle तो किन्हीं की तरह सुविधा लेने के लिए बेहतर पहला सुविधा हो गया उसके कारण человек который С кем он сам думает, да? Он быстро решает проблемы. он Совсем он дух молодой. он надо двигаться всегда в поисках он даже астасында bu aslında nar aslında dahil Nakbetler toprada et çoktan aldık ve tabadan kataranlar şöyle geldi et ağları da balıkları ne Allah adam tasarladı gibi. Sonra bir kesimde nasıl bir यहाँ का मतलब हमने इतना बड़ा वो सोच बना पाता है तो लोग सेरेन की करते हैं ये भी लेकिन सूर्य बताए तो मेरे बताए तो हमने ये बड़े में बीच में टेलीफोन में से तो हम का बार भी हम का बार में सो ले लेते हैं persen lebih baca kerja yang harus persen berapa lah तो अगर persen ini mereka lakukan itu bersama terkadang itu kalau mana untuk ini jam agar jamnya जो हमने पूरा 10 persen itu harus itu kadri इसकी क्या कोई हासिल 11% dari tahap itu untuk betul itu saya negeri sederhana jadi jam kita sederhana kalau terang tujuh karena itu kalau sudah kalau jauh ini kalau itu लेकिन किन्हीं साला हम उससे किन्हीं उल्टा किधर होता документальный фильм с элементами художественно-постановочными элементами про интеллигенцию. Тут у нас вопрос есть уже в чате, да? Но все-таки жалуются на звук, и все, обычно даже когда смотришь 70 человек, потом смотришь уже 20-30, осталось 70 человек у нас сидит в чате. Спасибо вам всем большое, что вы нас слушаете. Ну вот пытаемся устранить эти со звуком, но пока не знаю, девочки там смотрят. Какой фильм считаете лучшей экранизацией произведения из российского и якутского кинематографа? Ну, конечно, из российского, Из российского, а потом из якутского. Скорее всего, советского. Советский, конечно, это шедевральные какие-то война и я еще детский видел, да, тоже пересмотрел. Ну, а из якутских экранизаций, конечно, же у нас две большие экранизации.
Это Николая Алексеевича Лебедова. В тех проектах, в которых я работал, это «Поведение очень устало». Фильм назывался «Тайна Чингисхана». Режиссер Андрей Савич Борисов. И вот если вспомнить, как мы снимали с Чингисханом, я был совсем молодой. Совсем молодой. Ну вот я тоже вот посмотрела фильмографию, Александр, смотрю такие два крупные проекта, самые крупные проекты в нашей республике, это «Тайна Чингисхана» и такое доверие мне сразу, вот, когда я прилетел в Санкт-Петербург, у меня сразу я слышал то, что начинается экранизация романа. Я и до этого, когда про Чингисхана, вот я помню, когда я впервые увидел и познакомился с Николаем Алексеевичем Лебедовым. Это мне было совсем, по-моему, это был 2009 год, значит, нет. раньше. Николай Алексеевич, он же из Намского улуса, он жил по соседству со Степаном Ефремовичем Сивцевым. Я помню, мы ходили со своими родителями, мне было где-то 9-8 лет, совсем маленький. И когда я вот впервые зашел, Николай Алексеевич в то время жил в Карагане. Рядом стоял недостроенный дом. Он достроил себе дом. Так и остался. И вот первое знакомство с Николаем Алексеевичем, когда я зашел, у него был тоже такой круглый стол, и куча бумаг расписанных. И какой-то подарки, здорово заработал. Я говорю, как всегда, а потом Волканев Николай Алексеевич, конечно, все спидем, поведение Чингисхана мировой курорт Бамбута, но они останавливали Через этот фильм якутский кинематограф сразу влился в мировой такой международный. Да, он говорился, да, такие очень острые вопросы у народа сопостояли. Выборные, темные, этот фильм был, этот роман был, да, кстати, прямо такой, да, он такой порвал пелену границы. Весь мир уже узнал о нас, о Якутии и так далее, да? Именно благодаря этому фильму. Да, и потом во время учебы в Санкт-Петербурге я уже слышал то, что начинается экранизация этого романа. И, конечно же, как молодому режиссеру, мне было очень интересно, и у меня очень было большое желание попасть в этот проект. Я сам там не напрашивался. Я приехал после окончания лет, прилетел в Якутск, устроился в Сахафиле и как-то само собой уже влился в этот проект. Когда уже познакомился очень близко с Николаем Алексеевичем, у нас был директор кинокартины Михаил Николаевич Дьяконов, прям вообще ходячая энциклопедия. И с тех времен у меня уже началось знакомство с историей. Я начал сам сперва уже всегда был рядом, когда проходили такие глобальные дискуссии Николая Алексеевича, Андрея Савича вообще про мировую историю, да, вообще про народ Саха, доходило до каких-то космических этих масштабов. Я слышал, для меня это было ново, с такими великими и большими людьми. Прям я, конечно, не вступал в полемику, я был рядом, молчал, и все слушал и впитывал. И для меня это было очень большим, так скажем, вообще уроком образования, так скажем, находиться рядом с такими великими людьми. Мне очень приятно, то, что как-то судьба сложилась так, что всегда рядом со мной такие очень
мудрые. Да, и, да. Да, и я смотрю по твоей фильмографии, да, вот «Журавли над именем», участвовал в съемках «Черная маска», да, и «Государственные дети» уже сам как режиссер. Вот такие фильмы у Александра. Не такие проходные, а очень серьезные фильмы. И если можно, да, мы уже... И, кстати, вот этот вопрос по российским фильмам задавали. Свет колледжа, сидят, слушают нас, видимо, очень внимательно, да. Вот. И сейчас, если можно, да, поставьте тизер фильма «Тагиндархан». Я все-таки считаю, что после Чингисхана, конечно, одна из крупнейших работ, один из крупнейших фильмов, который вышел на экраны нашей республики, это фильм «Тагиндархан». Сейчас мы немножко поговорим об этом фильме, и, к сожалению, уже у нас время заканчивается. Вы, да? «Тагиндархан», включите тизер. Папа Ельцин. Это папа. Папа, А, «Тагиндархан». И, кстати, этот фильм вот, вышел год назад, 4 ноября стартовала премьера, да, у нас в республике. И 4 ноября этого года этот фильм будет показан по всей России. Вот Сейчас этот, да? они в Москве, Вот, да? 27 числа. Ну, конечно, там написано же тизер. Ну, всего-то 3 фильма стоят. Илеяне, эйдемнехтен кайдахна. Он нортигар толук бартын. Бартын бәк ойнатын. Ебайтын ұлуйлы мұрат аппын. Ені оры құттамын. Атынан кені орабын. Қайда ойнава күнаға. Сарытақ ағам бұқтық. Ки. Сарсымытын дағын ішчарапчылынан көйе көрбет кемегелі. Жүргенге мен толыбадым, кудум айманнан, едіге таппен. Тыгын таққанға, өдеген бітім дәйірін, кем херейіні білдерерін, кем өлгіге серету қатырын, білдерілге, жетілгі, ебар. Оругум тулар күннә хәбит боллағына, кыра сыйғалар умнуллуқтара, кәнчәрі үчаддағаны мен аппан, үтіе тағына деп Тоже экранизация литературного произведения, конечно, Василия Семеновича Яковлева Галана, и опять-таки Александр работал в этом фильме, его называют одним из создателей этого фильма, с чем, конечно, мы его поздравляем. Фильм выходит на российский прокат, 27 числа будет презентация большая в Московском доме кинематографистов, поэтому с этим мы тоже событием поздравляем, конечно, и Александра. И хотелось бы тоже немножко, чтобы ты рассказал именно о работе над этим фильмом. Это уже тоже очень большая и серьезная работа. Ну, начну издалека, так скажем. Вот когда мы работали на проекте «Тайна Чингисхана», у меня очень проснулся интерес именно к истории. К культуре, к русскому, скифскому. Я очень начал глубоко копаться, и у меня какой-то такой проснулся интерес. Я просто впитывал. Спасибо проекту «Чингисхан», когда мы снимали фильм, мы практически познакомились со всей культурой Средней Азии. Я был и в Туве, я там жил практически. Я был в Хакасии, в Алтае, в Бурятии, в Монголии. Первым делом, когда мы приезжали в эти регионы, первым делом мы шли в музеи, я знакомился с музейными экспонатами. И везде я увидел вот это
родство нашей культуры. Для меня, для молодого парня, так сказать, молодого режиссера, для меня это было как-то шоково. Я получил какой-то культурный шок от увиденного и как-то ощутил, то, что, оказывается, якуты, народ саха, он такой более, имеет очень такие серьезные, большие такую историческое прошлое. И в то время, когда мы снимали Чингисхан, у меня уже проснулся интерес к народу саха. Откуда же мы родом? Какая же у нас была культура? Как одевались, как общались наши предки? И тоже волей судьбы на этот вопрос вот возник такой замечательный проект по роману Василия Яковлева «Далана Тюген-Дархан». Когда мы приступали к съемкам фильма, я как режиссер, как второй режиссер, так скажем, я был уже созревший, я был готов к этому проекту. Потому что я уже изучил и познакомился с кучей материалов и начал уже изучать вот именно культуру 16-18 веков, народ, наша история. Было очень интересно, когда мы приступали к подготовительному периоду фильма «Тюген-Дархан». На самом деле этого материала, исторического материала по 16-18 веков было очень мало. Но интересно то, что когда мы приступили к изучению, начали появляться множество археологических раскопок. В Покровском Коктебеле, в Покровске, вот, это, наверное, тоже с подачи наших ученых Северо-Восточного федерального университета были найдены множество захоронений того века. И мы уже, наша съемочная группа постановщиков начали уже тесно работать с научными сотрудниками Северо-Восточного федерального университета. Это был огромный научный труд. Даже, так скажем, именно по реализации, по материализации этого художественного произведения. Потому что в романе там не написано, в каких карбазах, какие штаны, как здоровались, там, как кушали, чем питались. Поэтому нам в группе постановщиков была огромная задача именно по визуализации, по реализации, визуализации этого проекта. Это было очень интересно для меня, как для режиссера, как для специалиста. Для меня это было тоже очень ново, работать с выдающимися людьми, учеными нашей республики. Я познакомился с кучей материалов, с историческими материалами. Даже мы ходили, нам открывали закладники в музее. Мы видели и знакомились с материалами, теми, которые пока еще не выставлены на всеобщее обозрение. Поэтому в этом фильме я получил огромный тоже багаж по изучению якутской нашей культуры. Фильм снимался на протяжении 3 лет. Это была тоже огромная работа, очень тяжелая, так скажем. Для меня, как для второго режиссера, это был огромный труд. Именно моя задача, как второго режиссера, это стояла именно держать вот эту всю съемочную группу, чтобы все были в курсе, что мы снимаем, как мы снимаем. Я держал связь вот со всеми цехами производственными, это костюмерные, гримерные, художники, операторы. И как-то тоже хотел бы выразить огромную благодарность Никите Иннокентьевичу Аржакову, режиссеру, постановщику фильма, за
предоставлена возможность участия в этом грандиозном проекте. Там режиссер, конечно, с Чингисхана начал второй режим. Я вот прочитала, сама очень интересно. Грандиозном проекте. Ну, и очень рад, то, что фильм получился такой народный фильм. В нем участвовали практически 10 тысяч человек. Наши съемки проходили в разных уголках нашей республики. Очень много приняли участие жители нашей республики. Есть, пользуясь моментом, хотел тоже выразить огромную благодарность. Без вас, дорогие мои, этого фильма не было. И этот фильм тоже такой знаковый, я так думаю, для народа Саха, что мы сняли именно в тот момент, когда нужен такой фильм для наших Сахаларга. Мамыкине, Библиген, Букенне, Волос, Надала, Билиген, Кенертон, Толемин, Эдер Чаттарбу. Мамыкине, Билиге, Культуроватын, Билиге, Санабытын, Саха, Пемитин, Иститин, Саха, Тинин, Саха Кутун, Сүрин, Инерин Миккине, Бодан Таксан, Ванна, Инники, Саха, бар боларын, саха тола бар боларын, саха культуратын бар боларын төлгөр тақсым киіне. Ну, это именно благодаря тому, что этому произведению Далана. Да. И Далан, ну, это тоже его послание, да, можно сказать, послание будущим поколениям, которое вы экранизировали. Да. Можно так сказать, это, наверное, этапы по открытию самосознания народа. Да? Вот сам роман Яковлева Кудендархан, он тоже был снят в то время, когда нужно было вот это духовное, вот это поднятие вот народа. Это в 90-е годы. Как мы помним, сам роман писался в 80-е годы, но он, по-моему, как я знаю, проходил неоднократную редакцию, да, его редакцию. Ага, супер. И вот время, 91 год, вот когда самосознание народа Саха начало просыпаться, этот роман вышел прямо тоже в точку, десятку. Прямо этот роман, я вот помню, он был в каждой семье. И в нашей семье как обязательно вот это литературное произведение на нашей культуре. И в каждом, я вот в детстве помню, в каждой якутской семье этот роман лежал. Был и на виду. Ну, просто я хочу сказать, что вот в интернете пишут, что после показа в Татарстане произвел очень большой фурор, назвали этот фильм Кудендархан бриллиантом в короне тюркской кинематографии. Да? Потом на международном фестивале Вечи он получил приз президента фестиваля Светланы Дружининой. Все знают Светлану Дружинину как режиссера именно исторических фильмов. Да? Вот. И лучшая операторская работа, лучшая. И сейчас они будут участвовать в Сочи на российско-британском фестивале. Да? Вот. Поэтому тоже пожелаем очень больших успехов этому всенародному, уже, я бы сказала, любимому фильму. И у нас есть вопросы в чатах, да? Поэтому, значит, я хотела бы их прочитать. Вот. И уже наша встреча заканчивается. Да. Слава Богу, у нас люди сидят, у нас еще все, хотя жалуются немножко на звук и так далее, да? Вот, значит, вопросы. Значит, это у нас опять Медколледж, вот ребята в библиотеке подсоединились, Екатерина Егоровна Томская. Желаем вам творческих успехов. Поделитесь своими планами, над какими проектами хотели бы работать, какие фильмы будете снимать. Ну, если честно, у меня пока по работе в кино я хочу чуть-чуть отдохнуть, взять маленький перерыв, потому что на протяжении этих
ну, сколько, 10 с лишним лет я работаю в кино, не отдыхая. Это уже ваше счастье. Ходить, Востребованный режиссер. и вот в проекте Кудендархана и на проекте я очень, если честно, устал. Хочется взять немного перерыв. И сейчас хочется заняться такими маленькими проектами в сфере телевидения. Я, наверное, не за телевидение, я сейчас с женой ведем передачу. Да, каждый четверг мы ведем передачу. Это на прямом эфире, транслируется по республике. Передача называется ИП. Мы на пару с своей женой Светланой поступаем в личные передачи. Если интересно, можете зайти в YouTube, его выкладывают, в YouTube набрать ИП и можете передачи. Тут вас, значит, с Намского улуса поздравляют, Александр, ну, молодец, Мария Юраева, семенамцы, да? Потом, значит, Розалия Тихоновна у нас тоже поздравляет вас. Это в нижних десятях, видимо, Кангаласского улуса, она заведующая библиотекой, да? Мария Дьякона вам тут задает вопрос. Какие фильмы в наше время очень выгодно снимать? На что ведет спрос? Ну, это такой очень интересный вопрос. Я думаю, на что идет спрос. Сейчас, вот, именно в данное время, по-моему, идет трансформация. Трансформация вообще всего населения, по-моему, если я даже это всей земли. Сейчас идет трансформация. Сейчас уже другие население нашей планеты начинает просыпаться. Сейчас уже люди уже совсем по-другому начинают мыслить. Если в 90-е годы, в 2000-х годах народ был какой-то закрытый, каких-то искусственно созданных условиях, всегда почти вместе смотрели какие-то негативные новости, народу было очень интересно смотреть на кровь, на убийства, на какие-то вот эти, так скажем, чувства, то сейчас именно мы являемся свидетелями какого-то большого глобального процесса пробуждения человечества. И сейчас начинает меняться. Ну, это, конечно, в первую очередь это видно в искусстве. Это в кино, это в кино, в театре, я скажу, в творческом искусстве. Поэтому я думаю, сейчас люди будут стремиться к светлому, хорошему. Спасибо. Наше время подходит к концу. Тут Алексей Васильев спрашивает, что вас подтолкнуло снимать фильм? Ну, я думаю, что идет речь о фильме «Белый ангел в тундре». Ну, Я думаю, последний вопрос. подтолкнула, А вот еще. наверное, судьба. Судьба. Ну, и как вот однажды я помню, когда я здесь в Москве зашел в литературный музей, и у нас состоялся очень такой теплый разговор с Николаем Алексеевичем, и он мне тогда сказал такие напутствия, как молодому режиссеру. Он сказал, когда телега стоит, она пуста. Телега должна всегда постоянно ехать, вперед, двигаться. И тогда она будет наполняться морковкой. Вот я всегда постоянное движение, всегда
еще вот один вопрос от Марии Яковлевой. С какими трудностями вы чаще встречаетесь на работе, сталкиваетесь в работе? Ну, конечно, это в первую очередь стрессовые состояния, связь. Ну, это всегда стресс, наверное, творчество, постоянный стресс. Да, всегда надо. Ну, это же не творческая работа, это не взял там, вот так вот взял, положил и забыл. Это надо всегда тебе быть всегда в тонусе, у тебя всегда будет мозги, так скажем, это не период, процесс. Если ты взялся за какую-то тему, ты не можешь ее там как-то по времени или по сейчас я думаю, завтра я думаю. Это непрерывно. Пока оно не родится, пока оно не будет, оно тебя будет мучить. Я со своей стороны добавлю то, что вообще всякое творческое дело двигается тогда, когда очень много совпадает много направлений, усилия многих людей совпадает. Вот особенно такой проект, как фильм. Очень много вот, должно быть и финансовые, и политические интересы руководителей. И, конечно, конкретных реализаторов вот этого дела. Все, автор фильма и прочее. А даже вот роман пишет о видео, стихотворение пишет о видео, но это только кажется. На самом деле за произведением одного автора стоят много невидимых фигур, его учителей, его родителей, его окружения, людей, которые натолкнули вот эту на творческую мысль, на реализацию творчества. Поэтому это только кажется, на самом деле участников всегда много. В том числе участники бывают и те, которых мы сегодня не видим. Это уже люди, которые приводят к духу, но энергетика которых жива. И она реализовывается в нашей повседневности. И через природу, через людей, через какие-то знаки все равно приходят к автору, который преобразовывает их и воплощает реальность. Спасибо большое. Может быть, у кого-то из наших гостей будут пожелания какие-то. Можно я дополню? Да. Мне когда-то приснился сон, и каждое дело – это общий труд. Так что А вы не хотите впечатлеть что? себя запечатлеть? А он снимает Ну, зачем? я иногда занимаюсь часто. Вот смотрите, вот там фотография с фильма «Календархан», да? Ну, смотрите, да. Это маленькая роль или чисто? Нет, я тоже участвовал в массовке. А вот Сезанов, он же всегда в своем каждом фильме маленькую роль играет. Если посмотреть. Хочется тоже как бы вас увидеть эти роли с словами. Видите, какое пожелание вот человек, пишущий сидит у вас. Да. Спасибо. Мне уже все вас такая кинематографическая. Очень пожелание и вопрос. В сфере кино это называется по-моему. Даже сам себя Я как раз
Sahaya sana olacak günler bu haftaya tamam bile kendi babalarına görüp Allah'a vakan ya kendi bırakıp bağlı. Oğlan verecek genelde işleri kesmeyemiyor. Sonra muhtemelen kelimelerin sağları da altınların bastı onlar Tuhan aynı sağlarda. Onu tutun burada on kendine. Sonra şimdi çabuk Teşekkür ederim. O kameranın altında beni işleri kesmeyecek. Hem daha da ortada toplulukta belirlen bir o işte kalmıştı o çocuk atakta o programın bakımında oluyor. Teknikte anlatılan bana bir şekilde bilmek ki ne yapalım ne yapalım. Tükün şey. Tükün. Değil ya. Tükünün bana dua pastoriyatın sağlık sorununu tasarlayan beni hemşehrileri açık bir mağdur. Ha, firmada babamı var. Bu cebine hamle kira. Otter kocaman. Onun babamına Muhammed'e doğru böyle. Açık bir firmada babamı bu. Hemşehri de sağ olun. Ondan bir kadar kendi etmesi falan yıllar bahsediyor. O kararlı falan oluşmuştu. Yaşar doğru gelmeyi tuhaflar. Hem kendine orada bir çalışacak diye hayatlarını geliştirecek bir kitaplar topluluğu kullanıyor. O onu bunlarla başka bir şey o vakit biraz daha büyümen demezler. Yeni ben direkt bak o. Bunu durmada böyle. Kesin görüyoruz. Şimdi o bakacak. Onlar var. Orada var. Hemen kliyen taksa süpürüyor. Bundan da geldik. Ben bu kadar böyle duymada hasret ediyoruz. Yeni hasret ediyoruz. Yeni hasret ediyoruz. Durum bu iki vakti süpürüyoruz. Marka Civarda olan sikimne yapmaları. Bu saçından takılacak. Onun dolayı bu saça onun dolayı mesela bu türlü falan var. Yani ne kadar ki? O Belirli bir dinliyor. İşte seni gerçekten mahkemeye tutuyor. İşte bu şekilde bu Он насилие. Опять знаки, символы какие-то, да? Надо же. Уже Николай Егорович очень ко всякой именно связь, опять-таки знаки, опять какие-то символы где-то. Все, умно. А, кстати, вот здесь у нас вопросы закончились. Так. Благодарим за ваше творчество, Виктория Екатерина Томская, да, ждем выхода на экраны фильма «Завершение года здоровья» и благодарим за встречу. Вот тоже с Мигина Конкаласова. Спасибо за мероприятие организаторам литературного музея, участникам мероприятия Александру Михаилу Николаю Алексеевичу Винеру, ведущим творческих успехов, здоровья, счастья. Спасибо большое. Ага, Eu sei que eu gostei, isso é primeiro, trabalhar, outros que querem que eu Уже
PM dan orang dengan sudah tertentu dia program ini kalau mengerti kaitannya dengan dia. Terus ini kan orang Режиссер, конечно, это главный человек на площадке. kayak itu terus kalau itu kenapa tahan kalau ini gitu iya terus kita kan gitu iya Percaya, Еще раз спасибо всем, кто пришел. Спасибо большое за поддержку. Спасибо всем, кто у нас участвовал в чате. Я смотрю, что количество людей почти не уменьшилось. Да? Спасибо вам большое за такие слова хорошие, за вопросы ваши. Спасибо большое. И в конце передачи, в конце нашего мероприятия я хотела бы подарить от нашего литературного музея книги Николая Лугинова, по велению Чингисхана. Новая книга, можно сказать, Чингисхана «Отрарское дроводение». Все. И сегодня я хотела бы поблагодарить Анну Ивановну. Хотела очень поблагодарить Анну Ивановну Гоголеву, всех, кто нам помогал, Яну Викторовну, Декабрину Петровну, Виталия, всех поблагодарить, кто нам сегодня помог. Сегодня у Анны Ивановны день рождения, тем не менее, она помогала до последнего. Так что спасибо всем большое. Да, можно завершить. Да. Böyle hem eski evin günleri geçecek. Salahan olarak ödük bağlı aldı. Sana sarkı salaların sabahı bir gün bari bir pis polamı. Sakalı kılına. Uruy aykalı diye. Uruy! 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 Aykal! Анна Ивановна, включила книжки? Инна Николаевна. Рита Николаевна, и, конечно, замдиректора Рита Николаевна. Чак говорит, вторая. Света, Светлана, она у нас очень хорошая.
телефонмун товарищ. Чат, отдавай. Мы хотим Как сохранить ее? завершить конкурс для всех тем, да? Подожди, я не знаю. Не да, Не до. не да. Как сохранить запись? Да. Чтобы она не исчезла. Просто мы. Это автоматически генерируется.